Российская армия на пороге серьезных перемен. В стране проходит масштабная реформа вооруженных сил. В военкомате республики отмечают, что отбирать войска теперь будут не вчерашних школьников, а уже квалифицированных специалистов. Более 20% призывников должны иметь высшее образование. Через несколько лет армия будет комплектоваться в основном за счет контрактников. Призывники этой осени, по сути, должны стать идеальным портретом солдат будущего. Не секрет, что вооруженные силы переходят на новые виды оружия, вооружений, где уменьшается количество необходимого личного состава, конечно. Осенний призыв уже 61%. От общего количества мы должны направить специалистов подготовленных. Это водители, это водители электромеханики, и ряд других специальностей, которые имеют воинскую учетную специальность. Значит, готовят их в основном это отделение ДОСААФ по Чувашской республике нашей. В республике становится меньше уклонистов. Тем, кто получил повестку, но не явился в военкомат, грозит серьезное наказание. Против них даже возбуждают уголовные дела. Но сложнее всего призвать в армию тех, кто скрывается от работников военкомата. А если не оповещенный, значит, вроде бы он и не уклоняется. Количество таких граждан, которые убывают за пределы республики, из региона в регион. Бывает даже на соседней улице он проживает, но мы приходим по старому адресу, где он зарегистрирован, а его просто нет. Такое количество граждан растет, и оно уже достигает нескольких тысяч по Чувашской республике. Меньше становится тех, кто жалуется на свое здоровье во время медицинских осмотров. В военкомате говорят, что в последние годы удалось поднять престиж военной службы. Сейчас солдаты в армии не выполняют роли хозяйственников, не работают в столовых, не убирают территорию. Упор делают только на военную подготовку. Есть государственная служба, есть органы полиции, милиции, силовые так называемые составляющие. То есть, если он не служил по состоянию здоровья в вооруженных силах, в армии в данном случае, как он может служить в государственной службе, когда военная служба является одним из видов государственной службы? Тем более, что за такую службу солдат премируют. На призывном пункте юношам будут теперь выдавать банковские карточки. Каждый месяц на них планируют перечислять более 2000 рублей. Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Республика.